Ребятки, всем привет. Мисс Снедана, Кавсяна, блин. Я опять в надежде что я похудаю. И сейчас я снидаю, бегом иду собираться. И будем с вами делать макияж. если о чем, кстати, поговорить. Ну что, девчата, я уже готова, так сказать. Мокро, пуши штаны. Будем делать макияж. Сразу хочу сказать, сейчас буду немного сплетен, О, ну не сплітіна висказування своєї думки, по, по про наших сказочних персонажів, як це все називає, яке несе суто гумористичний пари і так далі. Значить, спочатку надо кожу очень сильно увлажнити, дівчат. Зараз ми спробуємо вашу катріз і всі її їдять. Про що я хотіла поговорити? Конечно же, про своих любимых Геку Кеку, как называют, ну, вы поняли, о ком я говорю. Ага. Об уровне вообще э, страдания по славе, и я его в какой-то степени понимаю. Есть такое у людей, коли они резко взлетают в славе, а потом її теряют, и они пытаются ее каким-то образом заполучить. То есть хайп. еще что-то, и им уже плохо от того, что они такие невостребованные. Как происходило у них это? За счет того, что они общались с Колей и с Эмвелом, у них был поток, поток, поток. Сейчас их дивляться люди, но это, смотрите, там с 30 тысяч, это там 200 комментариев положительных. И представьте, сколько там удаляется. Это все таки Про что я хотела поговорить? Как они придумали? Вчера у них был стрим, якобы с гостиницы гостиницы девочки они типа собирались они делали такую заявку что они уезжают в другой город анонсировали для того чтобы все думали подогревались что они едут на день рождения до татьяны васильевны вот самвела мамы вот и вчера вечером у них был стрим я как раз ехала в машине до дома с торгового центра и включила этот стрим. Во-первых, это, они говорят, что они в отельном номере, это не отельный номер, это квартира, и судя по тому, эта квартира какая-то съемная посуточно была, то есть я думаю, что это чуть ли не в их доме, и просто вот эта ложь зрителя, она меня очень обидела, ну, как, потому что это брехня, мы поехали по делам, а у нас вот отель, отель, потом уже, вообще будем уезжать, и когда они говорили, что сейчас они уже через три часа будут уезжать, я как бы показываю на то, как, как вот в Днепре они вечером уезжали, что они в Днепре на самом деле, то есть они играли роль для зрителя, а зритель, который их любит и уважает, но есть же такие, есть а, желтые девочки, темные, вирови цены не, цены не, во-первых цены отель это це квартира судя по всему что там я посмотрела я с уверенностью могу сказать что это квартира съемная скорее всего посуточная. Которую не сняли для того чтобы записать контент у меня другой вопрос зачем вы своих же обманываете ну не знаю девочки блеск есть похоже на Шарлотту похоже по поводу запаха девки Ой, да. Ой, да, девочки, фу, я не принюхала. Но если не принюхаются, то шеборь камень ничего. Ой, да, девочки, запах страшный. Блеск, вы можете видеть, да? Но Шарлотта выравнивает лучше. Здесь просто как бы дает такой шиммер легенький, но Шарлотта, бесспорно, лучше. Но а что мы сравним? 3 майже, да? і 370 девочки. Мы сравним несравнимые вещи, но на 379 гривен это неплохо. Смело заявляю. Давайте еще нанесем канал, куда все будем. По поводу семьи квартиры они там придумали, что якобы, видимо, они там на день рождения или так далее. Но сегодня що я побачила? Сегодня я побачила видео сама дня народження его мамочки Татьяна Васильевна, кстати. Витаю, но здоровья. Ну, смешно, она женщина, чувствует. Ой, жадно, ну, уже старая она жила всю жизнь в нищете, в бедноте, девочки. Господи, ты их трех детей. И так все обижают, это так тяжело было выжить, это ж, ну, ужас. Ну, ладно, не об этом речь. И тут Самвел очень них затроллил. Он достаточно, кстати, я вам хочу сказать, умный человек. Очень умный. Ну, во-первых, был бы дурак, видно, достиг бы мальчик с села того, что он достиг. І он очень продуманный, і он очень красиво вчера показав хуі-с-ху. Когда е, принес курьер квиты Татьяне Васильевне, він спустився, взяв букет, а букет от такой, отакий от, от от большой. І он говорит давай нам папі, що давай, за саме, давай розкроємо. Ну, ці пакети, он знал от кого. Я уверена, что он курьер испытал от кого. Там номер телефона по-любому курьера был заказчика. Но, ну, мы же все мы заказывали цветы. Понимаете, вы знаете, что это можно узнать, потому что, ну, я не знаю, мы пользовались доставкой цветов в других городах, и, конечно же, номера телефона потом узнавали, кто що. Но не суть. Не, можно, если прям инкогнито, инкогнито, но это це бред. Цель была другая. У этой, у этой доставки цветов Девочки, значит, что хочу сказать Надо морду больше Что-то мне оно не перекрывает Ничего А наоборот, стало больше все видеть Видно Вот все мои недолики Прям не знаю, девочки Прям не знаю, что мне сказать Я меня Прям чешу ладно, не буду настраивать не хочу. Такое. Девочки у мне Шарлотта, я уже вижу разницу, не то, честно. Вот сразу брехать не буду, кажу, как есть. Я уже по нанесению тонального на фильтр, я уже вижу не то. Потому что, когда я наношу Шарлотту, и потом тональный, это просто такой фотошоп. Ну, ее стоит брать, девочки. Она улучшает, дает блеск однозначно. Девчули, бери. Но ну, кто может позволить Шарлотту, конечно, берите только Шарлотту. Ну, ну это мое мнение. Люкс, секс, люкс. Девочки, я... Просто я бачу, я поревняла. Воно красиво, гарно. Но воно так не выравнивает. Да, оно ну, дает этот лоск, но... Ну, как для лоска, кто любит сияние, берите. Но я просто Шарлотта, она мне немножко больше дает. Ну, это мое мнение, субъективно. Вы как хотите, девчули. Стоит взять, это недорогих денег стоит. Так вот, Самвел принес букет домой значит, букет подписан. Дорогая Татьяна Васильевна, желаем то-то, то-то, то-то. Хорошие, красивые слова по почерку, вы сами знаете кого. И, э, ну, манере поздравления, мира, та-та-та. И ваши поклонники и друзья. Самая прекрасно понял, кто это, он очень грамотный. И он распаковывает, значит, этот букет с Андреем на кухне. С Андреем это отец Коли. Он распаковывает этот букет. До такой степени, що с вот этой вот красивенной букетической, там пару веточек розово троянд и этих пару ну, ветків, кущевых троянд и там хризантемка какая-то. Ну, что-то такой скудненький, вообще, скудненький, скудненький букетик. Что воно тут красный, Ну, Но за рахунок того, что воно. за рахунок того, что оно дуже багато бумаги взяло, то есть объемный смотрелся, СМЛ специально раздирает этот букет, хотя другие стоят в бумагах на балконе, я потом обратила внимание, раздирает этот букет, заносит вот эту одну веточку, ну, не веточку, ну там такие вообще, ну просто такой букет еще занесли и вынесли вот такие веточки, и говорит, я не рекомендую, посмотрите какой ужас, типа ну дает понять, что ужасный, типа дешевый букет, ну как бы Суть он показал, какую много оболочки, а суть немножко другая. Вот этим мне он очень понравился. Он показал это и дал понять тем, кто понимает, что он имеет в виду. И... Хотя вас мне нравится, она вообще не поняла, от кого. Друзья, поклонники отлично. Спасибо, вы носите на балкон. Ну, молодец и день рождения. Вот. Поэтому это все такое. Но я вообще не поняла, у вот своей задумки брыхлывая типа вон да в отеле, где-то они, типа, у нас такие дела, я уже суеверная, ничего не рассказываю, пьем, пьем мартишку, как всегда. Типа, создать образ, что они были на дне рождения. Девочки, что с молоком? Типа, они были на дне рождения, поздравляли, и уже уезжают. Это брыхня вал это подтвердил, значит, что их не было. И вот этот образ, который они хотели. Они понимали, что видео остальные выходят сегодня утром. И вчера вечером вышли в эфир. Как бы поддержать, подогреть аудиторию. Я цены вот ненавижу. Вот, Тиктоки, да. В тиктоке я люблю все-таки трошки что-то там подшутить. Такое. Но здесь эм, для меня немножко другое. Что с меня не колется? не знаю, что такое. Руку. Здесь мне немножко девочки про другое в ютубе, я не люблю таких вот историй. Но, тем не менее, мы видим, что мы видим, что нам показывают, правильно? Правильно, подождите руку, я помою. Что я могу понять, вот это тут красное, как что это такое? Что я уже расчесала, Чертишок. Якось таке. Це ж все вже на, на придумувала. Щас. Все, зараз буде найхужий сценарій. Всім дівчинки. Поэтому я вам высказала свое мнение. Вы, если смотрели все эти видео, напишите про свои. Это просто для меня это некрасиво по отношению к зрителю. Ни больше, ни меньше. Ну, там может быть, все что угодно. Просто Гарис, друзья, я всегда так говорю правду. та, ти вся. Да ты брехун редкий, да и все. И это уже я поняла, а твои вот не понял. Ну, людям может нравиться этот формат. Просто тогда не обманывай этих людей. Зачем ты их обманываешь? Не то, что он как бы и не обманул, но он обманул, потому что это не гостиница, это раз, это там диван и две комнаты, и это квартирный вариант, это как раз больше квартира. Вот, и он обманул, это... короче, я не люблю брехунов, особенно мужиков. Я вам вже говорила, і то, що він на це розказує, як він свою керішку балує. Який е, він багатий і балує свою керішку сумочкою, костюмчиком Сандретана Андретана і, і Дайсоном. Ребята, так я вам хочу сказати, що багаті мужчини такі позиціонують себе. Ну, я сейчас не про свого, ні, ні. Там, ми, ми себе не строим, що ми багаті, як вони. Ресторани, бізнеси. Так вони своїм жінкам дарять нові автомобілі. путевочки на Мальдивы и так далее. Вот что дарят. Ну, если вдруг рестораторы и что. Поэтому такое. Я знаю, что сейчас не всем это нравится, извините, но я хотела высказать. в Вы это колядина. Так, сейчас подведем бровки. Так, девочки. Так, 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 Градичек уже один новый рюкзак, один новый цей, костюм уже пишу. А я шоді заставила его шапку одеть, не очень был рад. Щось там еще со мной ругался с утра. Так, девочки, ну, що я хочу сказать. Вот я взяла тоналку легкого перекрытия. Легкого. Поняли? Армания, она середняя. Ладно, не легкая. Блин, ну нету здесь такого шелка, как от Шарлотты. Ну, ну скажу честно, ну нема. не -е -е. не бачу. бачу. Ну шо мне такое? Не знаю, что это такое. Прям вот так вот отсюда и круглый. В общем, короче, мне ну, за такие деньги прикольно, но м -м, запах я принюхалась. Если не принюхалась, дядьки, вон оно не пахнет. Если принюхаться, то запах не очень приятный. Но вон оно не дает стики эффекта, как хотелось бы. Так что вот так вот. Это не Шарлотта. Как бы я не хотела, чтобы это была Шарлотта, а я очень хотела, потому что даже Диор не заменил мне мою Шарлотту, даже Диор. Но. То и Катрис к сожалению тоже не дотянулся до Шарлотты. Пока лучше Шарлотты или такой же, как Шарлотту, я не встречала, к сожалению. Они уже все начали уже придумалась думала, без ну, может, покраснел. Не бачите. Из смеетесь. Так что, ребятки, вот так. Может, от Шарлотты же Мне не все высказала по поводу Шарлотты Катрис. Нет, мне на не... А вообще нет. Вот сейчас я нанесла тоналку, и тоналка я полностью перекрыла. Полностью для меня. Ну, то есть не шарлотту, ее невозможно перекрыть, она наоборот усиливает эффект анального крема и делает... Не знаю. Сейчас, девочки, я закончу, но все равно. Да и тушь моя моя может, сегодня приехать чекалы. Так, так, так. У меня сейчас будет консультация, консультировать таро. чтобы вы не думали, что я сижу вот такой ничего не роблю, да, девочки. О, спать. Сейчас надо тушь потереть. Но это, это девочки, вы смотрите сюда. Ну, мало, мало. Тут это хайлайтер Ланком, который все это сначала засрала, а потом мне кажется. А что это за хайлайтер такие красивые? <гум> Ланкомчик мой. Цілий день, да, Значить Значит, помадка для губ. Ой, карандашик 01, один. Патрисия Ледо говно говно. Цвет бомба носится 3 секунды. из плюсов цена и и шо? и цвет я просто таких цветов ну не могла подобрать и решила взять это патрицию Вот так просто поняли форму навожу. в общем девочки все что меня уже тут чешется что это такое, блядь? Ну, блестки тут были, и воно, видно, расчесало, не могу понять. Не могу понять, Ладно, аллергия. аллергия. Все, всем пока. Вот такой получился макияж. Пока-пока, дорогие.